Ну, погодите. Доберусь я до вас. Был петушок, и нет петушка. Не плачь, внучка. Петушка жалко. Не плачь, гляди, какую я тебе сейчас игрушку смастерю. Вот, вот так. Вот тебе бычок. Играй себе. А для крепости мы ему сейчас бока просмолим. Вот бычок, так бычок, смоляной бочок, остренькие рожки, крепенькие ножки. Я бычка на поводу на лужайку поведу, пусть пасется мой бычок, смоляной бочок. Бычок наш непростой, с норовом схватит, не вырвешься. Ступай, внучка, паси бычка, а я в лес пойду озорников ловить. Эй, ты кто такой? Давай играть. Соломенный, а гордится. У меня шкура вон какая, а я и то не горжусь. Ну, будешь со мной водиться? Не хочешь играть? Уходи. Моя лужайка. Пусти. Да пусти же. Я пошутил. Тихо. Петушка спугнете. Я с ног сбилась. Ищу, ищу. А они во все колокола звонят. Лисенька, помоги. Он меня схватил и не пускает. Сиди, коли попался. Я петушка ищу. Каждый сам для себя старается. Ой! Ну, озорники, пожалуйте на расправу. Ой, быть тебе, Мишка, шубой,
А тебя, лиса, вот хочешь, не хочешь, а я на воротник перешью. Какой уж из меня воротник? Шкурка-то совсем никуда. Вот у зайки, всем шкуркам шкурка. Вот и пойдет она внучке на рукавички. Дедушка, чё? Не надо мне рукавичек. Отпусти их, верят. Они больше не будут. А что, как опять напроказит? Отпусти меня, дедушка. Ишь ты. Я больше не буду. Не будешь? А вот я бычка спрошу. Как он скажет, так и будет. Отпустить? Колебеду поправит? Значит, пускай лиса петушка найдет, да назад приведет. Петушок в лес убежал. Из-за тебя все. Я разыщу его. Отпусти только. Ну, иди, коли так. Ну, а с вами что делать? Дедушка, отпусти их тоже. Бычок. Ну как? Значит, с Мишки меду лесного, а с косого капусты. Так, а? И чтоб по чужим огородам больше не лазь. Добре. Слыхали? Ну как? Согласны? Согласны. Я согласен. Ну, бегите в лес. Да смотрите, к чужому добру ни-ни. Слово держите. Молодцы. Ну, а ты что принес? Я... Нет в лесу капусты. Да ну. А в чужой огород? Я не буду ходить. Не будешь? Вот честные заячьи. Ну, то-то же.